Друзья, как мы прекрасно сегодня с вами начинаем это утро пятница, этот последний весенний день, потому что у меня в студии Джамала. Доброе утро всем. Доброе, доброе, доброе утро, доброе. Джамалочка. Слушай, ну можно подумать, что у нас один стилист на самом деле. Да, можно <с подумать. Можно подумать. мне просто очень хочется уже. Уже просто настолько приближается лето, практически завтра оно уже официально наступит. Поэтому, наверное, хочется такого цвета яркого. И я знаю, что у тебя специально подготовлено летнее видео. Да, у меня есть видео, специально подготовлено не просто летнее видео а видео ко дню защиты детей а, на одну из песен а, из альбома all or nothing а, all the simple things все эти простые вещи но ты очень часто кстати да обращаешься к этой детской тематике we might have love а, тоже это… да я не знаю так так уж случилось что видимо у меня есть какая-то связь с детьми то что видимо я сама себе сохраняю какую-то детскость а, кто, кто, кто следит за моими концертами, кто следит за моими, моими выступлениями, может, может просмотреть фотоотчеты и заметит какую-то э, невероятную тенденцию, что все дети, которые существуют в зале на момент концерта, выходят на сцену под разные песни. То есть это не, не договорено, это не определено. Но всегда дети выходят на сцену и остаются на протяжении нескольких песен, э, поддерживают меня. И, в общем, как-то так. Э, мне хочется отвечать им взаимностью, э, на их любовь, и э, песня Исмайл скорее была адресована именно детям. И All the Simple Things там не совсем может быть... Э, Именно песня про детей Это все-таки личная такая история но... но я знаю, что здесь да. принимали участие активные детки Потому что они присылали все свои рисунки да, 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 Которые да, мы сейчас да, можем да. увидеть Рисунки присылали мне, наверное, на протяжении четырех лет Уже картинки, рисунки, игрушки мне Присылали дети, скорее их родители Мне присылали в интернет формате, на почту То есть это просто как подарочки, которые подарочки, они тебе посвящали Подарочки, вот дети присылали мне открыточки с рисуночками. То есть это а рисунки у детей, это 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 мысли их. И поэтому э, можно сказать, что это видео э, смонтировано мыслями детей. Поэтому вот оно настолько настолько наивное, настолько дет настолько детское, насколько это может сделать ребенок. А ты хочешь своих деток уже? А Конечно, я хочу, хотела бы, чтобы Бог дал мне детей, но ну, пока я не готова, наверное, стать... Это слишком ответственно, и пока я, скажем так, больше отдана творчеству. А тут нужно будет, наверное, сбалансировать как-то свой график и больше его, наверное, уделять детям. Поэтому я... Мой, мои, мои дети — это сейчас мои песни, мои, мои альбомы, поэтому... Я, я делюсь с ними. Ну давай уже наконец-то поделимся. Это будет премьера, кстати, на телеканале да, М1. Абсолютная премьера All the Simple Things, да, специально для вас ко Дню Защиты Детей.